кто такая 4NN1, либо же самый жуткий миф в истории Роблокса? 4NN1 известная как Энни. Мать всегда причиняла боль Энни. Однажды Энни случайно разбила тарелку, а мать наказание убила и скормила собаку Энни. У Энни были попытки избавиться от своей матери, но мать справилась с ней быстрее. Она заперла Энни в доме и подожгла. Энни носит прямые светлые волосы и нефритовое ожерелье с подвеской в виде ракушки, а также у нее серый оттенок кожи по всему телу. Если посетить Place Энни, вы можете увидеть, как горит ее дом. Если зайти в ее инвентарь и посмотреть наклейки, можно увидеть ее рисунки. Также Энни очень любила петь и вечно пела. Pocket full of